К свежим данным по коронавирусу в коме за сутки, по информации Роспотребнадзора, выздоровело 102 пациента. При этом заразились всего 24. Летальных случаев в республике не прибавилось, их по-прежнему 83. Вот как эти цифры и другие важные новости региона прокомментировал в очередном видеообращении исполняющий обязанности главы Коми Владимир Уйба. Уважаемые жители республики, добрый вечер. Продолжаю информировать вас о ситуации. Что касается эпидемиологии. Сегодня в республике лабораторно подтверждены 6453 случая заболевания коронавирусом. Прирост за сутки 24 человека. Под медицинским наблюдением 1394 человека. Выздоровели 5443 человека. За сутки мы сегодня очень хорошо выздоровели 102 человека. В республике идет работа по оснащению новым оборудованием медицинских организаций, оказывающих помощь больным с онкологическими заболеваниями. На эти цели в рамках нацпроекта здравоохранения в этом году выделено почти 232 миллиона рублей. Причем оборудование получают не только специализированные медучреждения, но и поликлиники. Так, например, в Эжвинскую поликлинику уже поступил новый флюорограф и УЗИ-аппарат. А в ближайшее время здесь появится мультиспиральный аппарат КТ. Такие же компьютерные томографы поступят в Сыктывкарскую поликлинику номер 3 и в Воркутинский филиал республиканского онкодиспансера. В республике в этом году откроются 3 центра амбулаторной онкологической помощи. В Сыктывкаре, Эжве и Воркуте. Подобный центр уже заработал в Ухте. На базе городских поликлиник теперь можно будет пройти углубленное обследование. Это поможет выявлять заболевания на ранней стадии, а значит, как можно быстрее начинать лечение. В республике продолжается активная кампания по реализации проектов в рамках программы «Народный бюджет». В сфере культуры до конца года будут реализованы 24 проекта. 11 из них уже исполнены. Например, в селе Палевицы Сыктывдинского района была проведена замена окон и дверей в Доме культуры, а в Инте приобретено видеооборудование для местного телеканала. 8 дошкольных учреждений республики вошли в число победителей Всероссийского смотра конкурса «Детский сад года 2020». 6 детсадов из Сыктывкара и по одному из Усинска и Воркуты не только достойно представили нашу республику, но и смогли обойти большое число конкурентов, а их было немало. В конкурсе приняли участие более 72 тысяч дошкольных учреждений со всей России. Как говорится, чистая победа. Уважаемые жители республики, это все, что я хотел сказать вам сегодня. Будьте здоровы, берегите друг друга. До завтра.